Чонгук храпит. Давайте распакуем вещи. Чонгук реально храпит, без шуток. Думаю, нос Чонгука. Чонгук теперь громче меня. Я уже привык, но он стал громче. Вот так вот. Вот так он храпит. Храп Намджуна стал тише. Намджун типа я свирепый. А Чонгук типа Неужели я такой громкий? Да, ты стал слишком шумным. Ты стал громким, как машина. Хён, ты чутко спишь? Раньше да, но сейчас не уверен. Доброе утро. Ты громко храпел, я продолжал просыпаться. И что не так с этим парнем? Прости.